Привет всем бродягам, скитальцам. И как всегда я говорю, в коем-то веке выбрался я в лес, на природу. Да, ребят, в общем, вот, чтобы сюда выбраться, я долго очень готовился. На неделе, наверное, 2 точно. Ну, здоровье, короче, ни к черту. Неважное, поэтому так вот поджидал, чтобы все было нормально. Все-таки вот сегодня взяла вверх тяга моя, любовь к природе, к лесу. Все-таки я потихоньку дошел. Благо, что снега в этом году не особо много, плюс вот была большая оттепель. Вчера было +2, где-то так вот. Сегодня передавали до -3, но я с утра на градусник глянул, -1 было. То есть сейчас я стою спокойно, руки не мерзнут, безветренно. До этого места дошел, даже лыжи не одевал, ну только сейчас вот приготовил. Тут наездили здесь эти на квадриках и на буранах, протурили немножко трубку, хорошо, молодцы. В общем, я обычно, где-то 30 или 31 я закрываю, да, как бы год там, походы, подвожу какие-то итоги. Но сегодня 28 декабря, я решил пораньше сходить, потому что мало ли там, вроде сегодня хорошо себя чувствую. И погодка позволяет. Завтра я хотел завтра пойти, но завтра передают 0, там что-то 0 +2, что ли, тут снег с дождем, непонятно. А сегодня более-менее погода благоприятствует, так что я решил сегодня пройтись. Боялся, что не дойду. Не знаю, в принципе, сейчас вот попробую дойти. Снег он такой, знаете, вот снега немного в лесу. Где вот по полю я там шел, посмотрел так спокойно, где-то вот так вот максимум. Где-то так вот, да, снегу в этом году немного. И плюс он еще слежался, то есть были оттепели там, минусовой температуры, оттепели, он как бы такой, жесткий снег. Но я в своей родной стихии, слава богу, видите. Прекрасная погода, прекрасный воздух. Пахнет сосновым лесом, еловым. Все очень приятно, красиво. Пойду, попытаюсь дойти до своего места, до своего стана, до столика. Не знаю, буду ли я сжечь костер. Там я оставлял немного дров, там березовых. Но они, наверное, а вероятнее всего, что они сырые. Попробую, если что из этого получится. Сейчас где-то время 10 час, я вышел еще, только-только стал светать. Мне вроде бы там мать там вот, иди днем там, а что днем? Днем выйдешь там в 12, да, там где-то. Пока дойдешь, время уже собираться обратно, потому что темнеет быстро. Лучше с утра погулять. Вообще с утра обожаю. И что в любое время, там, и летом, весной, осенью, зимой, и люблю вообще вот именно утро встречать рассвет в лесу, когда вот алый закат, рассвет, алый закат. Но сегодня, к сожалению, вот такой пасмурный день, так какой-то не снег, а какая-то такая маленькая крошечка летит, такая крупа. Вот, но благо, что ветер такой вроде не сильный. В общем, погода благоприятствует. Все, пока. Хорошо.
Вот потихоньку я мелкими перебежками продвигаюсь. Как видно, дорогу здесь проехала машина. Обычно в конце декабря здесь уже, уже не проехать, потому что снегу столько, что только и разве что на буране можно, на снегоходе пройти. А сейчас смотрю свежие следы. Ну, вот, наверное, протектор недавно ездили, вчера, наверное. Это говорит о том, что зима-то вроде бы она, у нас снега много выпало, но была оттепель сильная. Вот подтаяло здорово. Да, тут можно было, тут так вот по идее, знать бы если, то можно было бы без лыж идти. Потому что вон, здесь спокойно можно идти. Ну кто знал, так вот. Ну хоть лыжи первый раз одел этой зимой. Нет, тем годом, я не помню, был или нет, вроде бы был. Ну тогда первой стоянки, это то, что правее, отсюда где-то с полкилометра я дошел, а дальше не смог, потому что снежище было вообще по пояс. Пухляк, и идти было невозможно. Разве что только на охотничьих лыжах, но у меня лыжи вон вот такие. Бэккантри, Фишер. Ну, у них тоже нормально, но когда по пояс снега, на них мне бесполезно. Это лыжи бесполезны. Вот по насту, по такому снежку нормально идет. По пухляку у них это бесполезно. В общем, иду, мне где-то осталось, метров 300 так. Может, чуть побольше. Все белый, кругом красота. Ветра нет. Но по-декабрьски тепло. Говорил, где-то, наверное, сейчас -1. С утра было, сейчас где-то, наверное, по ощущениям, это где-то около нуля. Очень сильная влажность. Да, что за машина здесь ездит, интересно. Наверное, Нива или УАЗик. Фу, я тут еще езжу на лыжах посередке этой колеи. Ну, благо, хоть в этом году я доберусь до столика. Я уж его как 2 года сделал, но попасть-то не мог туда зимой. Ну, вообще редко сейчас стал выбираться, потому что в связи с этой болезнью, чувствую себя хреново. Вот. Вроде тянет все, но здоровье о другом говорит. Ну вот, приближаемся, что. Ох, ребятки, тяжело идется что-то сегодня. Я обычно люблю, когда морозит такой градусов 10, сухой такой. И дышится легко, хорошо. А сейчас что-то тяжеловато. Когда оттепель, хуже мне. Ну, в общем, я еще включусь. Вот. Как приду, заверну, когда вот последний кусок будет, отрезок, я включусь. Ну что же, друзья, вот я уже практически пришел. Кто-то сюда ходит. Ну, судя по следам, один человек здесь проходил. Недавно совсем, вот вчерась. Вчерась был или сегодня с утра. Но шел не оттуда, а, наверное, скорее всего, оттуда вот. Вот. Так что, может, там кто-то тусуется. Настанет.
Ну хорошо бы там никого бы не было. Может, охотники тут зайца гоняют. Ну пойдем. Че? Осталось немножко. Вот, ребята, там эти следы уходили вправо. А дальше там шел вот до этого места, там вот и ниже, с горки, ко второму стану шли. Шел лыжный след. Ну, очень старый. В начале, может быть, декабря кто-то был. Я вот подхожу к своему стану. Видите, вон он весь там, целые шапки там снежные. Все занесло к чертям. Да. Вот я и пришел. Вот мне и пришло. Может, надо снимать, а то куда укатишься, блин. Вот. Здравствуй, Столик. Здравствуй, Стан. Давно не виделись. Вот такой он весь заснеженный. Заснеженное место такое, смотрите. Какая красота кругом. О, смотрите. Не витринки сегодня вообще. Вот. Ну, тут снегу-то немного, где-то по щиколотку. Вон и елка. Шапку одел какую большую, смотрите. Вон в шапке стоит. Елька. Все здесь. Вот так вот, видите. Надо чайку остановиться, попить. Потом туда вниз схожу, на старый стан. Вон у меня тут березовые полежки, не знаю, жечь костер-то, не жечь, черт его знает. Если на камеру видно, вот старый след лыжный. Ходили здесь. Блин, погода такая сегодня. Все камеры, блин, камера отпотевает сильно. Большая влажность. Так ее оставлять, батарейка садится быстро, а в карман ложишь. Блин, сырость такая. Ну вот спокойно я иду, где-то говорю, снега по щиколотку. Спокойно. Можно было бы сегодня ходить без лыж. Я иду, посмотрю, что там. Какой-то снежок идет такой непонятный. Крупа. Вот след чей-то. Зайчик бегал, по всей видимости. Хотя нет, не... ну да, заяц. Вот. Вот мы их копрем. Лавочку так никто за сезона не сделал. Короче, я так понял, место это умирает. Никому тут дела нет. Здравствуй, Стан. Здравствуй. Без хозяина ты совсем остался. Без хозяина. Вот. Это вот надпись для особо одаренных. Запомните. Ну, для одаренных дебилов. Я имею в виду. Да, лавочку-то здесь вкопать надо 3 пенька. Да, и можно будет опять здесь сидеть так. Но уже все. Дровник тоже еле держится. Дровничок еле-еле держится.
Я когда-то сюда приходил, когда были дрова. И тут, в принципе, можно напилить, но шататься по снегу. Или же приходить по осени, тут надо заготавливать. А по осени сюда нет-нет приходит, спалят. Либо где-нибудь там в начале ноября, вот так. В общем, здесь дров. Ну, здесь раньше было прям полежки такие, прям поленницы. Я сжигал понемножку. Но это давно уж, наверное, лет 5 назад. Когда еще здесь вот баннер висел. Его потом какие-то ублюдки здесь сорвали. Зачем баннер срывать, блин, непонятно. Он же закрывал от этого, от ветра. Кому-то, видишь, понадобился каким-то дуракам. Ну ладно, чё ж. Главное, что я здесь побывал. Это самое главное. Вот. Пойду сейчас вверх снова по свое место. Принес немножко елочек на растопку. Ну, хоть сырой так, но попробую все-таки замастерить кострик. Там береза у меня есть. Блин, а топорик-то я забыл. А топорик-то я забыл, блин. Ничего, будем попиляем немножко, ничего страшного. Елка вроде такая тонкая, зараза, ломается тяжело. Структура у тебя это плотная. Вот. В общем, сейчас напилю елочек, попробую я замастерить костер. Ну хоть может просто подымлю. Как у меня все время получается. Не костер, а больше дыма, блин. Ну, посмотрим сейчас. Фу, блин, от костра больше дыма. Уже полчаса я пытаюсь разжечь. Блин, все сырое, весь лес сырой. Дожди были, блин, сырой снег. Тут, ой, в общем, дрова вообще как топляк. Немножко погорят чуть-чуть, так и все. Вон даже сухие, тут маленькие, тоненькие ложу. Ни в какую, зараза. Мне хоть чуть-чуть так подсушиться, но брюки, у меня коленки сырые. Ладно, сейчас буду чай пить тогда. Может быть, разгореться еще. Я так вот с-под низ еще положил, тут такие по суше немножко есть. Может быть, разгорится, что-то его знает. Я так ворошу его чуть-чуть. Ладно. Фу, блин, я тут как ежик в тумане сижу. Сейчас ветер в другую сторону подул. Вот, а костра больше дыма. В общем, я с ним боролся, так и не разжег я его. Потух он у меня все-таки. Ну да ладно, хоть часок, но пожег я его. Ну что, наверное, принято какие-то итоги подводить, да? За год. Чай. Обалденный. Ну, может быть, не был такой плодотворный год, как хотелось. Но имеется в виду по походам. Но все-таки я 5 раз я ходил на сплав. Вот по весеннему Киржачу сходил 2 раза.
Осенью сходил по Киржачу. Сходил по Молокче, по Ширне. Потом открыл для себя, опять же, Ширну, речку, только уже сплавлялся дальше. Обычно я где-то до Курбатова, до деревни, а тут от Курбатова до Буяни. То есть уже с ночевкой где-то около 40 километров я прошел. Хотелось, конечно, планировалось дольше, но не было времени, да и со здоровьем меня, знаете, не особо. Но все-таки походил я тут по походам, в Киржачский район. Планировались, конечно, у меня походы и в Ярославской области. Много чего хотелось, но по состоянию здоровья не смог я, ребятки, не смог никуда выехать. Планы были, множество чего хотелось поснимать, много чего хотелось рассказать. Хоть слава богу, что я сегодня вот вообще вышел, вырвался на природу, пожег костерчик немножко, попил чайку на природе. Вообще вот сегодня чувствую себя даже, можно сказать, хорошо за все эти дни. Так что вот сейчас вот сижу, руки связаны, руки не мерзнут. Вообще день отличный, не ветринки, вообще просто полный штиль. Так бывает, что-то так как-то немножко подует, так вот. А здесь еще такое место, здесь как бы такая низинка такая, как бы, что ли. Здесь вот ветра практически не бывает. Так что все в этом году было нормально. Не воплотил я какие-то мечты. Значит, в следующем году все должно получиться. Я буду надеяться, буду стараться выздороветь, вот, и ходить почаще, радовать вас съемками какими-то, может быть, какое-то, чтобы разнообразие было какое-то. Вот, и мне самому интересно. Чай обалденский. Я чай сам делаю, это Иван-чай. Здесь, значит, жасмин немножко я положил, Иван-чай. Какая-то трава, не помню. Такая пахучая, похожа на мяту. Лимонник, лимонник. Шалфей. Какая-то хрень, короче, еще. Не помню, блин. В общем, такой успокаивающий чаек. Опять дым на меня пошел. В общем, я рад. Сегодня отличная прогулка у меня. Прям я не нарадуюсь. Хорошо я провожу год. Очень боялся с утра, прям что-то какой-то нервяк у меня. Боялся, что, блин, не сдюжу. Все-таки самочувствие не особо, но не прогадал. Все-таки дошел, успокоился, все хорошо. Вылез я из-за стола, блин, тут дымище прет, я про невозможно. Прогнал меня зараз, тут потух. Я уж не буду его разводить, ладно, я замучился тут подмахивать этим пенкой. Уж ладно, дрова сырые, что там. Не хочет гореть и не хочет, ладно. Можно было, кажется, лисину какую-нибудь найти тут, спилить, но уж не буду, ладно. Все это мелкие дровишки-то обгорели, а вот это вот бревно, березу я положил, она так вот, сверху. Она шипела там, как кикимор, что-то все шипело, и в общем, думаю, не хочется, не надо гореть. И вот, чуть не забыл, я хочу передать привет Андрею Ткаченко, Анатолию Виноградову. Друзья, спасибо вам большое, огромная благодарность за помощь.
Дай Бог вам здоровья, счастья, благополучия. Вот видите, отошел и опять дым-то сюда повалил, как назло. Я как ежик в тумане сегодня целый день. В общем, мужики, вам и вашим семьям благополучия, счастья, здоровья. Всего вам самого наилучшего. От всей души. Потом хочу передать еще привет Сашке Романову. Он сейчас на СВО. Санек, крепись там всеми силами. Тоже тебе желаю, поздравляю тебя с наступающим Новым годом. Желаю тебе здоровья, силы, терпения, выдержки. Тебе и всем твоим ребятам, кто рядом с тобой несет эту нелегкую службу. Ребята, приходите домой живыми. Мы вас ждем. Ждут дети, ждут ваши семьи, жены. Дай Бог вам здоровья, удачи, ребята. Вот, друзья, это хоть не весь какой, все-таки костер был. Крайний костер в этом году, последний. В этом году не так часто мне приходилось их сжечь, но все-таки в душе что-то, в сердце я себя оставил, что-то описал, написал какие-то стихи об этом. Я очень рад тому, что я сегодня выбрался на природу. Все-таки такое настроение сегодня прям отличное, а то все дома до дома, а в лесу так приятно, так хорошо. Хочу всех вас поздравить с наступающими праздниками, с наступающим Новым годом, с наступающим Рождеством. Друзья, хочу вам искренне пожелать всем вам, вашим семьям, самое главное для нас — это здоровье. Берегите его. Будет здоровье, будет у нас все. Вот от всей души вам хочу пожелать благополучия. Пусть все ваши мечты сбываются. Удачи вам, еще раз повторюсь, удачи, благополучия, здоровья. Всех благ. С наступающим Новым годом вас! Ура! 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 Спасибо, ребята, что вы были со мной в этом году. Всех благ вам. Что ж, друзья, все. Отдохнул я, пожег костерок. Вон, снежок пошел. Дождик шел, а тут снежок. В общем, зимний день-то короток. Надо возвращаться по-светлому. Вот. В общем, хорошо я отдохнул. Чудесный день сегодня. Ходите в походы. Чаще выбирайтесь на природу. Удачных походов и добрых костров. До встречи в Новом году.